Тема 785. Арахисовая паста. В одной из недавних передач «Я худею» на НТВ я услышала, что арахис, особенно жареный, очень полезен для здоровья. Он помогает волосам, коже и еще чему-то, уже не помню, чему. Орехи – это хорошо. С одной стороны. С другой стороны, это вредно для зубов. При неудачном соприкосновении орешка с зубом или пломбой можно потерять кусочек зуба или пломбы. С третьей стороны, жареный арахис в пакетиках, который обычно можно купить в наших магазинах, либо слишком соленый, почему-то производители думают, что их хотят есть только любители пива, либо уже старый и засохший. В единственно приемлемом виде я встречала жареный арахис на поверхности украинского печенья Эсмеральда, которое уже 2 года как мне недоступно, потому, наверное, меня жутко тянет на этот орех, хоть в целом, хоть в измельченном виде. Арахис в виде пасты – это универсальный вариант, который подойдет как любителям своих зубов, так и детям. Его можно просто намазывать на хлеб, в любых пропорциях, и есть когда угодно и с чем угодно, с чаем или просто так, в сухомятку. Помню, что в нашем магазине Spar видела я баночки с арахисовой пастой. В тот же день пошла, купила, намазала детям на хлеб, не сразу, но им понравилось. На второй день понравилось больше. На следующий день мы поняли, что арахисовая паста – это наша общая страсть, нужно покупать эти баночки постоянно. Кинулась я в Spar, а там этих баночек осталось уже меньше, чем было. Я купила сначала одну баночку, потом еще 4, и на полке уже образовалась пустота, которую никто не собирался заполнять. Чуя беду, я решила выкупить все оставшиеся баночки, вдруг кризис или еще какие-нибудь санкции с потерей доступа к еде, к которой нас приручили. Потом я пошла в другие магазины, сети Spar и других сетей, в Магнит, 5. Нигде ни этих баночек, ни других баночек с арахисовой пастой уже не было. То ли все зрители передачи «Я худею», так же, как я, услышали о пользе арахиса. То ли другие сети такую пасту и не продают. То ли иногда продают, но ее уже все раскупили. Когда по истечении 2 недель на моем подоконнике остались всего 3 банки, а в магазинах арахисовая паста так и не появилась, я поняла, что на местные магазины надеяться ни на что и пора что-то делать самостоятельно. Придется искать эту пасту в интернете, авось какой-нибудь интернет-магазин ее продает, сегодня они чего только не продают. Неожиданно быстро нашла подходящий магазин уже с первого захода. На 7-м месте в Яндексе по запросу «Арахисовая паста купить» я нашла екатеринбургский интернет-магазин «Король Орех», KingNut.ru. Как оказалось, это не какая-то кондитерская фабрика и не дилер какой-нибудь европейской фирмы. Это предпринимательница Мария Мальцева, которая сначала делала арахисовую пасту для себя, при помощи домашнего блендера, потом для своих друзей, а затем стала делать ее в промышленных масштабах для всего Екатеринбурга и для всей России. Всего за год с небольшим она развернула свое производство и делает арахисовую пасту 5 видов, классическую мягкую, классическую хрустящую, арахисовую пасту с медом, с корицей и с какао. Причем, она намеренно делает ее безо всяких химических добавок, чтобы привлечь к своему продукту любителей натуральной еды. Благодаря этому предпринимательница заключила договоры с фитнес-клубами и магазинами здоровой еды, что дает ей возможность продавать свою пасту на их полках. Благодаря тому, что арахисовую пасту часто ищут в интернете, чем дальше, тем больше, и я теперь понимаю, почему предпринимательница продает ее через свой сайт по всей России. Я у нее, кстати, тоже пасту купила благодаря интернету. То же самое можете делать и вы, если у вас есть хотя бы блендер для начала. Чем такой продукт удобен для ведения пищевого бизнеса? Арахисовая паста. Проста в изготовлении. Чтобы убедиться в этом, вы можете посмотреть видеорецепт от другой домохозяйки. При этом арахисовую пасту можно изготавливать разнообразно, с добавлением других разных вкусностей. Она имеет достаточно долгий срок хранения, и ее не нужно постоянно держать в холодильнике. Ее потребители, не только сладкоежки, но и люди, заботящиеся о своем здоровье. Кроме того, ее очень любят дети. Так как этот продукт относительно молодой и народ только-только раскусил его вкус, спрос на него в ближайшее время будет только расти.
Человек, подсевший на арахисовую пасту, не слезет с нее никогда, если только у него не начнется на нее аллергия из-за переедания, он станет вашим постоянным покупателем. Чисто теоретически, и с большой вероятностью, практически, такой домашний бизнес может превратиться в целую арахисовую фабрику. Потому что спрос на арахисовую пасту вполне может сравняться со спросом на наш традиционный аналогичный продукт, вареную сгущенку, которую, кстати, очень портят в последнее время наши отечественные производители, заменяя натуральное молоко черт-те чем. Вот такой простой, домашний бизнес, из сферы еды, доступный любой домохозяйке.